Всем привет, дорогие друзья! С вами Егор Чманин. Сегодня я вам покажу новый станок, который я купил сегодня. А также я купил сегодня и две пачки резинок. Вот, белый и оранжевый. Ну, давайте поехали. Этот станок больше, думаю, лучше, чем тот, который поломался. Тут идет два крючочка и, соответственно, сам станок. Эти штуки, которые его держат, тут 5 целых, и то они хорошие. Надеюсь, он мне не будет ломаться. Его тут отцеплять можно. Сложно. Ладно, очень буду. Тут такие стрелки, ну, не думаю, что вы видите. Извините, я приболел. И вот такой станочек. Он лучше, чем тот, который у меня был. Поэтому, не знаю, браслеты на нем легко делать, и зверушек буду делать. Ну, ладно, всем пока.